Живите так, чтоб не уснула совесть однажды ночью непробудным сном. Ведь от себя грехи свои не скроешь, нести их будет тяжело потом. И заново судьбу не перепишешь, ошибки жизни исправлять сложней. Так просто стать наш век духовно нищим под крики современных дикарей. Легко быть стаде лишь овцой послушной, оправдывать поступки, как и все, и продавать за деньги совесть, душу. Чем дальше, тем уверенней, смелей. Легко податься на соблазны жизни, пытаясь испытать всю гамму чувств, и стать всего лишь частью механизма, что перемелет все когда-нибудь. Сложнее сохранить в себе святое. Таких людей немало на Руси. Все разрушают, а они лишь строят. С молитвой тихой, Господи, спаси. Безбожники они ли, христиане, неважно, в них нетронутая суть. И даже если мир суровее станет, их горы горем горьким не свернуть. Их горы – это то, что изначально дается жизнью каждому из нас. Теряется потом, как ни печально. Или продается, губится подчас. Живите ж, чтоб не угасла совесть, с годами непрерывной суете, и жизни, перелистывая повесть, старайтесь быть всегда на высоте. Свои поступки, мысли и желания сверяйте с эталоном чистоты, преграды и любые испытания преодолейте, совесть чтоб спасти. Единственное, что дается свыше нам всем, без исключения судьбой, но тот, кто ее зов уже не слышит, никто, ничто, всего сосуд пустой. Пусть даже он кичится славой, властью, богатством, тем, что хлещет через край, но пустота не прибавляет счастья, хоть сколько ей лей переливай. От пустоты не спрятаться, не скрыться, она как приговор, не избежать. Зачем же суждено было родиться? А это нужно каждому решать. Живите просто, честно и достойно, как подобает людям, вот и все. Корысть рождает зависть, зависть – войны, а совесть – свет и радость в дом несет.